Погнали. Здравствуйте, меня зовут Симонов Артем, я мастер печных дел. Хочу вам рассказать конструктивные особенности вот этого камина. Наружная кладка камина выполнена из кирпича ручной формовки фирмы «Донские зори». Футировка камина выполнена из зрительного кирпича аналогичной фирмы. Вся внутренняя кладка выполнена из шамотного кирпича ША-8. Между шамотным кирпичом и наружной кладкой камина сделана огнестойкая теплоизоляция из амбора, для того, чтобы наружная кладка камина не нагревалась в процессе эксплуатации, так как кирпич ручной формовки не предназначен для нагревания для печных именных работ. Каминный подиум выполнен из обычного кирпича, он будет облицовываться декоративным камнем. В камине имеется отверстие с коробом, монтирован короб для притока воздуха в каминную топку. Этот короб выведен через подвал на улицу. Сечение короба 100 на 300 мм. Здесь будет устанавливаться чугунная решетка в одном стиле с каминными ручками. Портал камина перекрывается по двум металлическим уголкам с полкой 100 на 100. Так как портал 1,5 метра, а стойкость металла не такая высокая, было принято конструктивное решение защитить уголки кожухом из нержавеющей стали. Между кожухом и уголками прокладывается также эмбор, теплоизолирующий материал, чтобы он не нагревался. Особенность этого кожуха: он должен находиться в свободном движении. То есть при расширении он должен свободно иметь линейное расширение во все стороны. Его нельзя зажимать ни уголками, ни кладкой. Футировка камина выполнена из кирпича «Донские зори», ригельный кирпич. В углах, вот в этих углах и во внутренних, все прокладывается ватой. Задвижки для этого камина выполнены из жаростойкой нержавеющей стали сечением 300 на 300. Они специально разрабатывались и делались под этот камин. Так же, как и ручки. Ручки делались на кузнице. Спасибо большое ребятам из КОВ «Кострой» за такие красивые, замечательные ручки, что они своевременно их сделали. Для такого большого камина нужно было придумать оригинальное решение для работы задвижек. Было разработано вот такое вот решение. Также по обоим торцам камина расположены прочистки для чистки каминной камеры. Каминная камера перекрыта 3 арочными сводами для распределения нагрузки, которая идет от трубы. Сердечник трубы также выполнен из шамотного кирпича. Общая масса трубы около 5-6 тонн. Для этого нужно было сделать все надежно и крепко, чтобы труба не раздавила камин. Поэтому мы приняли решение сделать арочные своды. По обоим сторонам камина имеются консольные углы. В них также мы сварили конструкцию из уголков на месте уже. Они зажаты кладкой. Снизу вставили вставки из хромирующей нержавейки для красивого вида. Также аналогично дела стоят с полочками. Сама основа под них из уголков и сделанные вставки из нержавеющей стали, схромированной. Печки и камины от Симонова в народ.